Они говорили всю ночь до рассвета, под шепот дождя, за бутылкой вина. Он фыркал небрежно: «Зачем тебе это? К любви не прикажешь», — вздыхала она. Он злился: «Как ты безрассудна и вздорна! Не стыдно влюбляться в твои-то года? Все возрасты этому чувству покорны. К тому же, мой друг, я всегда молода». Он не отставал, что подумают люди, друзья, сослуживцы, оступится вдруг. Но если любимого рядом не будет, зачем тогда все остальное, мой друг? А что будет дальше? Любовь быстротечна, не станешь жалеть, свою слабость кляня. Она улыбнулась: «Все в мире не вечно, но жизнь без любви — это смерть для меня». Он сник: «Хоть разочек совет мой послушай». «Ты мне не советчик», — шутила она. Так разум пытался воспитывать душу под шепот дождя, за бутылкой вина.